На конкурс «Дети читают стихи». Володин Федор, 12 лет, город Красноярск. Александр Сергеевич Пушкин. «Зимняя дорога». Сквозь волнистые туманы пробирается луна, на печальные поляны льет печальный свет она. По дороге зимней скучно тройка борзая бежит, колокольчик однозвучно утомительно гремит. Что-то слышится родное в долгих песнях ямщика, то разгулье удалое, то сердечная тоска. Ни огня, ни черной хаты, только глуший снег навстречу мне, только версты полосаты попадаются одни. Грустно, скучно, завтра Нина, завтрак милый возвратясь, я забуду у камина, загляжусь не наглядясь. Звучно стрелка часовая, мерный круг свой совершит, и докучно удаляя, полночь нас не разлучит. Грустно, Нина, путь мой скучен, дремля смолкнул мой мщик, колокольчик однозвучно отуманил лунный лик. С Новым годом всех!